Ковчег с частичкой мощей преподобного Серафима Саровского прибудет в Сыктывкар из Дивеевского монастыря 25 сентября. Поклониться батюшке Серафиму сможет любой желающий в Свято-Стефановском кафедральном соборе. Здесь мощи пробудут до конца месяца. А уже в первых числах октября ковчег отправится в Сосногорск. Обратно в Сыктывкар святыня вернется 3 октября и пробудет в столице Коми еще 3 дня. О большом событии для верующих Анастасия Тюрнина. Это действительно великое событие, говорят верующие и священнослужители. В Дивеевский монастырь, где находятся мощи преподобного Серафима Саровского, приезжают паломники со всего мира. Его иконы находятся в храмах всех стран. Особо почитают его в Австралии и Америке. Для жителей Коми это большой подарок. Таких, как преподобный Серафим, Господь дает, может быть, раз в столетие миру, а может быть и даже реже. Если вы почитаете его житие, вы увидите, что обычный человек, родившийся в благочестивой семье, смог достичь таких духовных высот, которые достигают, наверное, 1 из 1000 человек, а может быть и из сотни тысяч человек. Считается, жизнь Серафима Саровского была отмечена знамениями. В детстве он по неосторожности упал с колокольни храма, но остался невредим. В отрочестве тяжело заболел, но быстро поправился. Подвигами Серафима гордится каждый христианин. Впереди у него было 15 лет тяжелейших духовных и телесных подвигов. Поста, молитвы. Он удалился в Саровский лес, тогда это была непроходимая чаща. Стал отшельником. 1000 дней, 1000 ночей простоял в лесу, на камне, в молитве. Боже, милостив буди мне грешному. Еще 1000 дней он питался лишь одним отваром, известным по всей округе травы сныть. И вот годы отшельничества сменились годами затвора в Саровской пустыне. И только после этого, собрав духовную мудрость и силу, по благословению самой Царицы Небесной и уже на склоне своих лет батюшка открыл двери своего затвора. Стал принимать всех желающих послушать его душеспасительных словес. И вот с этого же времени он стал вплотную заниматься делами устроения Дивеевской общины. Знание того, что любые испытания приходят от Бога, неустанный подвиг и необъяснимая любовь к каждому человеку сделали преподобного Серафима великим подвижником, чье имя просияло на весь мир. Сегодня к мощам святого по-прежнему нескончаемым потоком стекаются верующие люди и получают помощь. Я сама родом из тех мест, где служил батюшка Серафим Саровский. Это в 40 километрах от самого Сарова. Моя бабушка пешком ходила. В те времена не было никакого транспорта. Она ходила пешком в Саров, чтобы поклониться батюшке Серафиму. Мои родители и вообще вот в нашей деревне почитали батюшку Серафима. В каждом доме были его иконы. И мы, когда я там жила еще, мы очень часто ездили, купались в источниках, поклонялись мощам. В Коми небольшая частица мощей Серафима Саровского находится в Усть-Вымском храме. А уже в эти выходные в Сыктывкар прибудет ковчег из Дивеевского монастыря. Кто-то изменит свое отношение к Богу, к церкви. Кому-то будет помощь оказано. Кто-то, может, получит исцеление, может быть, еще какое-то простим. Для этого это все и делается. Но ведь человек должен понимать, что мощи сами по себе не дают какое-то движение, это дает Бог, благодать Божия, которая обитает в этих мощах. Вот это самое главное, должны люди понять. И когда человек с верой приходит, то он получает просимое. В Свято-Стефановском кафедральном соборе мощи пробудут 5 дней. 1-2 октября преклониться им смогут жители Сосногорска. Поместят их в церковь Серафима Саровского. Затем на 3 дня реликвия снова вернется в столицу республики. Анастасия Тюрина, Олег Костромин, телеканал Юрган.